рассказывай, что будем делать? Прыгать с самолета. С самолета? Вниз. Вниз? Да. Вниз головой? Тут как мазь пойдет, не знаю пока. А Есть. парашютик-то есть? Ну, вроде проверили, что все в наличии. Ага. Ну, то есть есть какие-то ремешки, штучки. Да, что-то Тебя есть. куда-то, значит, пристегнуть. Я надеюсь, к парашюту. Да. Я Скажи. надеюсь, что будет хорошо. Скажи честно, волнуешься? Волнуюсь, конечно. У меня работает инстинкт самосохранения, но в меру. Короче, я думаю, что все равно будет круто. Ты его хочешь побороть, я так понимаю. Ну да, мне кажется, будет интересно. Это Конечно, прикольно. будет интересно. Будет море адреналина, я тебе обещаю. Ну что ж, до встречи в самолете. Да, Все самое всё, интересное впереди. погнали. Давай 5. Давай. Погнали. Candy, she's sweet like candy in my veins. Baby, I'm dying for another taste. And every night my mind is running around her. Then it's getting louder and louder. Baby, you're like lightning in a bottle. I can't let you go now that I got it. And now all I need is to be struck by your electric love. Baby, your electric love. Electric love. Ну что, рассказывай, как ощущения? Круто, просто невероятно. Это очень круто. Это я прям понимаю, почему люди на это подсаживаются, потому что эмоции вообще обалденные. Привет! Как тебе? Я вообще в восторге. Как подгузники? Вообще в восторге. Класс. Спасибо, Ну что, ребята. Поздравляю! Спасибо, Давайте 5. вообще.